И, и сегодня я хочу снять такой видосик. Даже не сколько снять, а просто показать, как я, как я набрал опыт дичкам. Ну, я набрал почти, у меня вот строится космопорт, остался час. Я его очень жду, космопорт. И что я хотел показать, вот, опыт я набрал Зичкам Практически, практически все. Ну, то есть там 28,5 тысяч. <связать> почему я решил снять? Ну, во-первых, просто я что решил показать Во-вторых, потому, потому что набрать опыт там, ну, может, так кто-то и делал Мне кажется, наверное, ну, таких людей очень мало Еще бы мне, не знаю, пару деньков, и я бы набрал тысяч Но я сегодня там просто перейду с роботом, и все, поставлю час. Просто почему они настолько набрали как-то? Ну, я имею в виду, воевал постоянно Редко когда вообще воздуха, больше это по землякам постоянно они меня пятые да очень давно очень давно и как бы опыт постоянно берут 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 и вот уже набрали это я не знаю их набрать столько опыта тяжелее чем роботам набрать 250 тысяч у меня вот сейчас роботы пятые они пятые у меня буквально ну не знаю недели две там меньше наверное меньше даже наверное чем две недели там например, да? А роботы уходят, роботы и у меня пятый уже месяц, больше месяца. И вот роботы набрали 155 тысяч за, за 10 тысяч, примерно за 10 тысяч. Набрали 155 тысяч. Даже и за месяц, и за месяц. -то. то есть как бы вообще разница, да? То есть проще вообще два дня роботами повоевать, но на то 4 лет, 5, 5. Мне просто не было необходимо, я бы мог перелить, но ну, не было 8 а я вообще Ну, не очень долго, но достаточно просидел на восьмом командном виде я прокачал там все войска, сколько можно, сколько это можно, насколько позволял. И вот как бы Вот так вот. Так, сейчас должна быть прикольная песня. Прикольная песня, прикольная песня начинается. Да. Вот, вот как бы вот так вот. Ну, такой коротенький ви видосик про то, как я сходил с ума и набирал жука опыт. Думаю, этот видосик, видосик, принесет немного позитива на канал. Ну, а с вами был Азарник. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Легкого фарма. И пусть ваши все бои будут только на призму.